Hello, welcome to Human Edge. I'm Ian Brown. The 1990s featured one of the most gripping shows in history, the implosion of the empire that had been known as the Soviet Union. Not only did one of the world's two superpowers collapse, its economic system, the global mothership of state-controlled communism, collapsed with it. It was the beginning of what came to be known as the Wild Wild East. From the same people that nurtured the most powerful communist state in history, there now rose a pack of ravenous, winner-take-all capitalists who invented the rules and themselves as they went. And they were known as the Russian oligarchs. Tonight, in part one of Alexander Gentilev's brilliant documentary, The Rise and Fall of the Russian Oligarchs, you're going to meet them. This is capitalism at its rudest and purest, survival as it's played when the stakes are real. As the Soviet Union fell apart, the oligarchs stepped in to pick up the pieces. Within 4 years, a massively wealthy country that had been entirely state-owned was three-quarters privately held. Assets worth $20 billion were being stolen for a fraction of their value. The more the oligarchs controlled, the more control they wanted. Eventually, they tried for the government. And next week, we'll learn how that was their undoing. But the ride up, breathtaking. Составь прекрасный план, умом своим блесни. Составь другой, а толку-то ни-ни. The London underworld in the 1920s, as portrayed in Bertolt Brecht's The Threepenny Opera, is brought to life on a Moscow stage. In Russia, this tale of gangsters, violence, and dirty money seems uncannily contemporary. We've all seen this news footage. In 2005, this man, Mikhail Khodorkovsky, was charged with robbing the Russian state of millions of rubles while he was in charge of Yukos, Russia's largest oil company. He's one of the oligarchs, as the Russians call their richest capitalists. But today, he's a pariah. The fall of the oligarchs was as sudden as their rise. Land of the first socialist revolution, everyone was meant to be equal. But when that particular period of history drew to a close, a handful of men became fabulously rich. И как люди стали миллиардерами, что они в три смены горячий цех на Лихачёва работали, скажите, пожалуйста, что они заработали такие миллионы. Я хотел бы спросить любого из этого олигарха, который имеет, и он считает, что он украл государство 25 миллионов, как вот нашу базу застроили, и мне оставили 45 лет за рулем, отсидел 1700 рублей пенсии. Да каждый, как я, ненавидит вот их только потому, что они красиво украли, а нас оставили с пенсии 1700 рублей. Я вынужден сейчас работать. Олигарх – это значит человек не просто богатый, а имеющий влияние на власть. К олигархам? Ну что, молодцы. Что сказать? Умеют жить. Пошла, ребят, опаздываю. This is Mikhail Chernoy, one of the most famous Russian oligarchs. At one time, 80% of Russian aluminium production was in his hands. Since 1994, he's lived in Israel, from where he runs his businesses. Людей на самом деле было такое время. И кто быстрее всех перестроился, то поймал жар птицу. И одними из тех, кто это были мы. Ну, пускай зайдет. Переговорный Кудрявцев. Владимир Гузинский is a billionaire who started out as a theater director. He then founded an industrial cooperative before getting into real estate, banking, and then the media. He too now lives in exile.
скажу такую вещь очень циничную. Общество можно разделить на две части людей. Маленькую часть, которая вся беспокойна, которая всегда дискомфортна, которая вся что-то ищет и что-то делает, что-то создает в любой сфере. Вторая часть, которая честно, по-настоящему, профессионально и качественно выполняет свою работу. То есть как бы заказчики и исполнители. Борис Березовский is a former mathematician. He became a billionaire by cleverly combining business and politics. Now wanted as a criminal in his homeland, he lives in exile in London. Я никогда не отрицал, что самые эффективные инвестиции, которые мог себе позволить человек, у которого есть деньги в России, это инвестиции в политику. Я никогда не пытался казаться альтруистом. Это правда. We met these men several times during the 1990s, at the height of their success, and then later, when things started going badly. This film tells the story of their rise and fall. The oligarchs were born and raised in a country where the word businessman was synonymous with criminal. Back then, the Communist Party ruled both the economy and people's minds. But its leaders became old and decrepit, and the funerals followed in quick succession. Things had to change. The story of the oligarchs began with this man, Mikhail Gorbachev. He had a traditional political background, but he was younger, and he knew that the system would have to open up if it was to last. He ushered in the age of perestroika, or reconstruction, insisting that socialism needed freedom of expression and the creativity of its citizens. For those dreaming of a better life, more money, and freedom, this was the signal they'd been waiting for. В то время я понимал, что для советского человека было две мечты. Одна мечта называлась автомобиль, вторая мечта называлась квартира. И я ей предложил начать строить в России рынок продажи автомобилей. Березовский managed to get his hands on thousands of cars, which he sold even before he'd bought them. He also benefited from the opening up of foreign markets. He bought Soviet cars intended for export at a very low price, then sold them back to Russian citizens at the price set by the authorities. His car export business, in fact, only existed on paper. Это были первые деньги, которые мы заработали. В то время огромные деньги, это были миллионы рублей. И это было очень успешное начинание. Russia had until then worked under coercion and lived by decree. All industrial decisions were made by the planning administration. Now that this centralized economy was no more, factories could no longer expect orders from on high. Mikhail Chernoy was one of the first to realize how the times were changing. Когда рухнула великая страна СССР, все связи между предприятиями были разрушены. Люди были такие страшные на этих предприятиях, такие грустные, угрюмые. Когда приносили кулек, а в нем было блок Мальборо, бутылка виски или еще что-то, и ты мог купить на предприятии все. Допустим, с предприятия отправляли металл, там, 1000 тонн, а возврат денежного не было никогда. А если возвращая, то в 10 раз по стоимости меньше, чем на самом деле он стоил. И очень сложно было почему-то договориться директора с директором. Необходима была какая-то компания посредническая, которая могла этим заниматься. This is the role that Chernoy played. He took over from the state, supplying the factories with raw materials, supervising the processing, picking up the finished product, and selling it. All this as if it belonged to him.
had been shortages of everything for so long. The authorities told the people that they could and should do it for themselves, just like the oligarchs. Very soon, everyone was buying and selling, and the country turned into one big marketplace. In the Soviet Union, rich people were not supposed to exist. Now, all of a sudden, great wealth was in reach of a happy few. Wealth became fashionable. These were the new Russians, Russians with money. August 1991. For 6 years, the Soviet Union had been in upheaval. The communists were losing their grip, and they attempted a coup. Would this be the end for the new entrepreneurs, the new millionaires, for freedom itself? The people of Moscow came out into the streets, and President Boris Yeltsin led the movement to defeat the putsch. Мне сейчас, когда уже мы встретились, он дал краткое изложение заседания кабинета министров, но я его еще не читал. After the putsch, a new era had definitely begun. Yeltsin now had the upper hand. Gorbachev was a man of the past. The attempt at a renewed form of socialism was over. 4 months later, the Soviet Union was officially dissolved. The time was ripe for young entrepreneurs to take advantage of the new situation. They expected the new government to take measures for the privatization of the economy. At the heart of the new government, one man immediately stood out, Anatoly Chubais. A brilliant economist who had lived in the West and knew capitalism firsthand. Anatoly Chubais agreed to talk to us, just the once. We sat with him on a plane from takeoff till landing, 40 minutes in all, and asked him precise questions about his role in history, all of which he answered. Каждый доклад начинался со слов. Мясо в городе осталось на 5 суток, на 10 суток, на 3 суток. Ближайший пароход с мясом подойдет через 10 суток. Все. Или я помню табачные бунты, отсутствие табака. Это страшное дело. Это страшнее, чем мясо. И почти так же страшно, как хлеб. Народ звереет. Страна реально стояла перед угрозой массовых голодных смертей. Осенью и зимой 91-92 года. Chubais believed that the only way to break the old system was to privatize as much as possible without delay. Every Russian would get their virtual share of the vast treasure accumulated by the state during the Soviet era. Этот документ означает право каждого гражданина России на приобретение собственности по номинальной цене в 10 тысяч рублей. В июле мы их ввели, в августе хитрым путем провели через Верховный Совет во время отпуска в Верховном Совете, 12 августа, как сейчас помню, 28-го они вышли, а 3 сентября Верховный Совет должен был принимать решение о запрете приватизации. С 1 сентября началась выдача, мы на 2 суток опередили их. С момента выданных первых чеков ни один депутат, народный избранник,
будем хоть чуть-чуть в здравом смысле, не может выступить против того, что уже отдано людям. Мы захлопнули дверь у них перед носом. State property was divided up into 148 million vouchers, which people could claim. And claim they did. But then what? They started by buying them off each other, before reselling them a few months later. Что я сделал с ваучером? Я его отдал папе, а папа вложил в никель. Купил, по-моему, 10 акций никель. А покатили да, сильно? Ну, не очень, но как-то, по-моему, $10 получили за это. Ну, продала. На улицах стояли, и мне здесь на груди было написано «Покупаю ваучер». Вот и мы... Нет, кто-то обклеил имя туалета, там, вместо обоев, когда с обоими было тяжело. Свой ваучер я один очень удачно продала за 25 рублей. Вот, и пошла, купила продуктов. Второй дала своей дочери. Куда она дела, понятия не имеем. Пока от ваучера не увидели. People didn't understand what they were meant to do with their vouchers. Investment trusts were put in place to collect the vouchers, promising to make a profit from them. The problem was that the vouchers were used to invest in companies that were producing very little, least of all profits. The vouchers soon lost their value. Что вы сделали со своим ваучером? Отдала московскую недвижимость. Есть такая у нас была организация, и ничего не получила. Ни одного процента. И все, он у меня пропал. Все. Мы собрали свои ваучеры, отдали их куда-то в «Газпром», по-моему. Я сдала его недвижимость московскую. Но я больше ничего о нем не знаю с тех пор, потому что звоню по тем телефонам, извините, которые были там написаны, никто нигде не отвечает. Собрали около 40 миллионов приватизационных чеков, и практически почти все эти чековые инвестиционные фонды обанкротились. Некоторые честно обанкротились, а некоторые нечестно обанкротились, но владельцам от этого не легче. В итоге 40 миллионов человек честно и откровенно ненавидят Чубайса, имея для этого основания. Was the whole system going to disintegrate into chaos for want of investors and businessmen? The government reformers wanted to do away with the old order, but how were they to go about it, and with whose help? Они начинали как очень временное правительство. Они думали, сколько у нас есть? Полгода, 8 месяцев, 10 месяцев. И они пытались сделать как можно больше в этот короткий промежуток, потому что не было партии, которая бы их поддерживала, не было социальной базы. Откуда взялись олигархи? Они искали хоть кого-то, на кого можно было опереться. Ну, хоть кого-то. Быстрее провести приватизацию. Быстрее отказаться от государственной собственности. Ее куда-то, я говорю, может быть, вульгарно, сбагрить. У системы, у нового капитала не было денег для того, чтобы купить эту собственность за реальные деньги, которые она стоила. The reformers needed entrepreneurs ready to buy up and finance the development of the companies that were up for sale all over Russia. Huge factories employing millions of workers that were on the brink of bankruptcy. The oligarchs came through. They had the cash accumulated during the years of perestroika, and often in rubles, which was just waiting to be invested in industrial concerns. Я получил звонок, что меня срочно вызывает министр металлургии. Я приехал, и он честно сказал: «Михаил, вы должны нам помочь восстановить часть металлургических предприятий». И мы подумали и решили, что мы это можем сделать. Мы вложили с риском, конечно, для себя в то время огромные инвестиции, огромные финансирования западных банков. И не разочаровались.
Это решалось очень быстро. Буквально за 3-4 месяца мы покупаем на предприятиях контрольные пакеты на Братском алюминиевом заводе, на Саянском и на Новокузнецких алюминиевых заводах. Если бы все предприятия ждали бы своей, как говорится, участи приватизации будущего, то давно многие из них стали бы просто металлоломом. И уже нечего было приватизировать. Проданный завод – это гвоздь в крышку гроба коммуниста. Дорого, дешево, бесплатно, с приплатой. 20-й вопрос. 20-й. А первый вопрос один. Каждый появившийся частный собственник в России – это необратимость. Это необратимость. The method was simple. Private citizens didn't know what to do with their vouchers and wanted to get rid of them. So Chernoy would buy them up and use them to purchase stock of the ailing factories, thus becoming the owner. A single voucher may well have been worthless, but with hundreds of thousands, Chernoy took control of the world's biggest aluminium giant. И так начинается компания. Буквально за 3-4 месяца мы покупаем, участвуя и в аукционах, в денежных, и в ваучерных, покупаем. А что получим взамен? Там обещали дивиденды платить. А какие там дивиденды? Там по 3 рубля, по-моему, первый год перечислили, и все. А больше и не видели. Два брата черных какие-то скупили акции. Ну, а кто мы, не знаем. Говорят, что братья черные. А на самом деле, кто есть кто, я не знаю. It was a time of confusion. Many people were reduced to poverty. And yet at the same time, TV's most popular presenter was explaining in a commercial how, by investing a few hundred rubles today, you could earn thousands in dividends tomorrow. В сложившейся ситуации продолжать дальнейшую скупку акций бессмысленно. It was a time of hope and despair. A good time for shady deals. Berezovsky was sure he had his finger on the people's pulse when he announced the first Russian people's car. He created a joint stock company. By subscribing, people would have a chance of owning one of the first cars made. He managed to collect $50 million, but the factory was never built. Я беседовал с Чубайсом, я говорю, вы же создаете революционную ситуацию. Чубайс говорил, вы слишком впечатлительны, не надо думать о народе. Ну пусть вымрет 30 миллионов жителей, ничего страшного, родятся новые. Эти 30 миллионов не вписались в рынок. Who knows if Chubais really said this? In any case, he was terrified of the communists returning to power. He wanted to carry out irreversible changes as quickly as possible, whatever the short-term cost. The privatization program had to go ahead, even if it meant many workers losing their jobs. But in parliament, the communists, who were in the majority, opposed any reform. In this fledgling democracy, discussions often turned to violence. Ч
Чубайс had become a scapegoat for all those opposed to reform. Знаете, вот на моей памяти заявление о том, что Чубайс уходит в отставку, ушел в отставку, заявил о том, что уходит в отставку, они, ну, так примерно с интервалом раз в 2-3 дня появляются постоянно, а последние несколько месяцев, ну, просто, по-моему, уже через день. А вот моим коллегам, моему пресс-секретарю значительную часть времени приходится уделять тому, что отвечать на вопрос о том, ушел Чубайс в отставку, нет, не ушел, а завтра уйдет, нет, не уйдет. Yeltsin did finally decide to get rid of Chubais in an attempt to appease the opposition in parliament. But parliament, driven by the communists, continued to resist. Faced with the danger of their return to power, Yeltsin resorted to means that were in keeping with the country's authoritarian traditions. In the autumn of 1993, he sent the tanks in against parliament. The toll, 150 dead. He publicly humiliated the losers as they filed pitifully out of the parliament building and then had the constitution rewritten to his own advantage. One thing was clear now to the oligarchs. With Yeltsin holding all the power, he was the one they had to get close to. Yeltsin's power may have been increasing, but his health was declining. Too much drink, so popular opinion had it. In this power vacuum, appetites grew keen. But one man was especially watchful, Kozhakov. Kozhakov was head of presidential security, which meant he was always in close contact with the president. Kozhakov действительно имел серьезное влияние на президента Ельцина. Кожаков действительно понимал, в какой момент, о чем договариваться с президентом для того, чтобы получать положительный результат. И я думаю, что то, что делал Кожаков, по существу решался вопрос обслуживания Ельцина таким образом, чтобы степень его свободы были минимальными. Кто-то должен все-таки контролировать ситуацию. Вот я ее контролировал. Просто, ну как сказать, если человек в 9 часов приходил на работу, а в 11 часов он меня приглашал пообедать, и обед мягко переходил в полдник, а потом в ужин, а то в поздний ужин. It soon became clear that access to Yeltsin was only possible through Kozhakov. One place to approach the president was at his tennis club. As the president had a fondness for tennis, everyone else started to like it too, including the new entrepreneur. Здорово. Все мое знакомство с президентом и вот с его окружением состоялось практически после того, как я стал членом теннисного президентского клуба. И вот именно там я познакомился уже и с Коржаковым, и с другими людьми, которые и в то время, ну и сегодня часть из них близки к президенту. В это время Ельцин Березовского знал только потому, что тот раструбил на весь мир, что он финансировал книгу «Записки президента». Его вроде бы серьезно не воспринимали, но этот мальчик был очень шустрый. Вот оказалось, что он всех не шустрил. То Березовский использовал это на 200%. То есть он был, стал завсегдатаем клуба для того, чтобы решать свои вопросы по бизнесу или по политике, то, что как он свое видение политики проталкивал в клубе. Я считаю, что степень коррупции в России полностью соответствует степени преобразования в России. Она не является ни больше, ни меньше. Вот чиновник имел возможность одной росписью определить, тебе это принадлежит или тебе это принадлежит, или другому. It was here, between sets, that oligarchs like Berezovsky managed to get their hands on new riches. Here that he was given control of Sibneft, Russia's third largest oil company, for just $100 million.
А сколько стоит? Вот, за сколько продавать то, что никогда не имело рыночной цены? Я был категорически против и сейчас категорически против тех форсированных темпов приватизации, когда имущество гигантской страны буквально за бесценок распродавали или передавали своим. За 100 миллионов получали собственность на компании, которые сейчас там стоят 15 миллиардов, 20 миллиардов долларов. Но 100 миллионов долларов у нас не было. Были десятки миллионов долларов, больше половины суммы, которая необходима была, но всей суммы не было. И я поехал на Запад. Я встретился вот с господином Соросом в Америке, с многими бизнесменами в Европе, в Японии, с единственной целью получить либо кредиты, либо партнерство. А везде, без всякого исключения, получил один и тот же ответ. Не сможем дать ни одного доллара. Поскольку риски в тот момент вкладывать, инвестировать в Россию были такими высокими, что никто не смог осмелиться взять эти риски на себя. Выбрать 100 человек и раздать им активы, это не называется создать класс собственности. Это вообще не называется создать какой-то класс. Это называется создать клан. Banks had become the keystone of the new clan economy. The most powerful oligarchs, having begun in industry, now turned to finance and banking. Крупный бизнес российский предоставляет государству кредит. В обмен на это государство как бы закладывает, дает, отдает в залог акции наиболее привлекательных предприятий. С самого начала все прекрасно понимали, что государство акции выкупать не будет. С самого начала все прекрасно понимали, что что величина кредита и стоимость заложенных акций несопоставимы. The state had no cash left. Its money was all being lent to it by the oligarchs. The banks became so affluent that their owners transformed them into palaces. Первый человек, когда он приходит сюда в банк и вдруг попадает вот в эту египетскую гостиную, он испытывает шок. Это не может быть банк, думает он. Это музей. How were the oligarchs to gain real power? And how are they to consolidate that power? They needed leverage, and they found it in the media. Vladimir Gusinski, a former theater director, understood the world of communication. As a banker, he had the necessary funds. He founded the first Russian commercial television company, NTV. The larger the audience, the greater the advertising revenues. Для меня это бизнес. То есть это построение систем, интересных людям. Это, знаете, как для чего люди придумывают аспирин? Чтобы лечить людей. Для чего существует телевизор? Чтобы его смотрели. Для чего, собственно говоря, чтобы их читали, чтобы это было интересно. И мне говорят, вот вы руководитель телевидения? Я говорю, нет. Я смотрю на НТВ не как главный акционер, давайте сказать, ну, как собственник в значительной степени пакета НТВ, а просто как зритель. То есть НТВ должно быть интересным. Вот это принципиальный вопрос. Березовский was becoming a public figure. Behind the scenes, he was preparing a major coup. The best form of defense being attack, he had his sights on the privatization of state television as a way of undermining Gusinski's stranglehold on the media. The goal was always the same, to exert as much influence as possible. Пример Гусинского оказался очень заразительным. И я через тех людей, с которыми близко знал, я как бы им высказал идею о необходимости приватизации центрального телевидения. Для того, чтобы это произошло,
нужно обязательно получить согласие и поддержку Коржакова. Конечно, первоначальная реакция была полной невозможности этого. Многие сравнивали приватизацию Первого канала с приватизацией Красной площади. At the end of 1994, Russian state television ended up in the hands of Berezovsky for a few paltry millions of dollars. Я с самого начала не рассматривал средства массовой информации как бизнес. Я считал как раз это мощнейшим инструментом политической борьбы, которая нам всем предстояла. Это для меня и было выбор уже по существу между продолжением занятий бизнесом или политикой. И я понимал, что самые эффективные инвестиции, начиная вот с конца 94-го, нужно, уже были в политику. As 1994 drew to a close, Russia was at war with Chechnya. NTV decided to let its journalists do their job, reporting just what they saw. Was this done for the sake of truth, or simply as a novel gimmick to attract audiences? Whatever the reasons, the authorities were dumbfounded. Это был конфликт с нами, как главными акционерами и владельцами средств, блока средств массовой информации. Единственного в то время по-настоящему независимого от государства блока средств массовой информации. От нас требовали многого. Не показывать правду о Чечне, не показывать, как честные генералы, руководители танковых войск уходят в отставку. Это еще было до начала войны в Чечне. Это была просто провокация. Журналисты виноваты, которые тогда можно было еще с ними завершить. Но подняли шум, что видите ли, бандиты мучаются, когда его ранят. Когда один из руководителей секретной службы страны, одной из секретных служб, встречая руководителя НТВ, говорит, ну что вы не можете оставить в покое эту Чечню? Ну, хотя бы недели полторы, мы там все закончим. Мы говорим, ну как же мы можем оставить, когда там убивают людей, там же гибнут люди, и это правда. То есть, понимаете, все было. И у нас было две возможности, или встать в строй, и сказать, что все хорошо в государстве датском, или говорить то, что мы говорили. Вот, и тогда как бы нам решили показать власть. В конце концов, Борис говорит, кто такой Гусинский, что он там у нас хулиганит? Ну, я сказал, Борис Николаевич, ну, есть такие у нас. Он же у нас теперь главный по НТВ, он сейчас только-только сейчас его прищучит, вот, так завопит, что вам мало не покажется. Да ерунда, да я все, меня только, кто меня только не обгаживал, да я никого не боюсь. Ну, хорошо, что вы не можете с ним порядок навести, не можете с ним справиться? Да нет, да ради бога, была команда. Вот и все. Koržakov used to say, I love hunting geese, and everyone knew what he meant. Gusinski was nicknamed Goose by his friends. So Koržakov organized Operation Face in the Snow. In December 1994, a motorcade of Gusinski's bodyguards was stopped while armed men in ski masks searched his offices. Gusinski's employees were forced to lie face down in the snow for several hours. Ну, поскольку с интеллектом у подобных людей не сильно густо, да, как бы выбрали знакомый естественный способ. Ну, так, что же еще они могут придумать? И я после этого, как бы, через 20 дней вынужден был уехать из страны, чтобы быть как бы громоотводом. It was the sign of the times. Gusinski drew the anger of those in power, but didn't have the means to protect himself and temporarily had to leave Russia. These were dangerous times indeed. Fortunes were being built that provoked greed, envy and violence. Armed men were breaking into buildings. The police and private armies fought pitched battles. Either side may have been in the pay of the government, business rivals, criminals, or all three at the same time. Да, действительно, Россия чрезвычайно криминализирована сегодня. Это происходит в силу целого ряда обстоятельств, но есть одно доминирующее.
доминирующим обстоятельством является колоссальное, невиданное в истории перераспределение собственности. В 1991 году почти 100% государственной собственности. Сегодня огромная, богатая страна на 75%, на 75% уже не является собственностью государства, а является частной собственностью. While new billionaires were seizing the country's riches, bitterness and resentment were spreading. Но эти меры явно неадекватны сложившейся ситуации. И это только легальные счета. Пенсия маловато, а хочется вам что-то покушать. Я бы хотела, чтобы не это Наина Иосина прожила бы на эти 320, посмотреть, как она врет, что она ходит по магазинам, покупает котлеты и все такое прочее, и кормит этими котлетками Бориса Ельцина. Все знают, зачем мы собрались сегодня. 5 лет тому назад была пролита кровь. In 1996, discontent was growing with the approach of the presidential elections, in which Yeltsin intended to stand. The odds were not in his favor. People preferred the nostalgia of the communist candidate Zyuganov, harking back to the good old Soviet days. Сегодня официальная печать пишет, что страна стала вдвое меньше, производство резко сократилось, в 4 раза ухудшилась жизнь среднего человека в России. Если в целом посмотреть, сегодня Кремль, который олицетворял всегда державную волю, олицетворял наиболее талантливых людей из собирания страны, он чаще олицетворяет... Was a return to the past the only way to alleviate the difficulties of the present? Plenty of people thought so, and it was enough to cause the oligarchs some concern. The standoff between the oligarchs and the communists would take a new turn before the world's cameras at the World Economic Forum in Davos, Switzerland, in 1996. Interestingly enough, even there, Zyuganov's opinions found attentive ears. И они спрашивали: господин Зюганов, а как вы вот позволите нам вкладывать деньги, все ли будет в порядке с защитой прав инвесторов? И Зюганов с видом хозяина... Я просто излагал свой взгляд на возможные реформы в России и способы вывода страны из кризиса, создания условий деловой активности, при которой выгодно было бы ехать в Россию и вкладывать сюда соответствующие средства. Дело даже не в самом Зюганове. Он, в принципе, вел себя объяснимо, хотел нравиться. Омерзительно в том смысле, что десятки моих, ну я не скажу друзей, но по крайней мере товарищей, хороших знакомых, из числа крупнейших лидеров западного бизнеса, в целом здравых людей, в той ситуации настолько, говоря по-русски, прогнулись, настолько облизывали Зюганова, настолько демонстративно танцевали вокруг него, что надо было просто мерзко смотреть. Чубайс had understood before anyone else the seductive power that Zyuganov exerted on the West. True to his convictions as a devotee of capitalism, Чубайс went to work to counter the fascination they felt. He took advantage of a conference attended by all the protagonists to spring into action. They were all there before the world's cameras, Yeltsin's enemy, Zyuganov, but also, of course, the oligarchs. Я сижу в этом зале и вижу, как электричество проходит по всем, как меняется выражение лиц. Рядом со мной сидит Гусинский. Говорит: не люблю Чубайса, но настоящий мужик. Дальше через 2 кресла от меня сидит Березовский. Послушайте, кажется, это единственный человек, кто может воевать с коммунистами, говорит Березовский. Именно тогда, уже после пресс-конференции, на моих глазах, отошли в сторонку Березовский и Гусинский, у которых были очень плохие личные отношения, которые воевали всегда и терпеть не могли друг друга. Они отошли в сторону, о чем-то договаривались. Я обратился к Гусинскому, с которыми в то время мы
мощно и жестоко конкурировали. Но я счел, что если мы по-прежнему будем разрознены, если мы по-прежнему будем с друг другом воевать по существу, то мы потеряем все. Я не хочу проигрывать. Я вообще очень не люблю проигрывать, но очень расстраиваюсь во все. А тем более, когда 8 лет жизни ты потратил, даже 9 лет уже жизни скоро, вот, на определенную цель, на строительство дома. Понимаете, да? Я пытался понять, кто мог бы быть тем, кто технологически объединит олигархов. И пришел к выводу, что таким человеком мог быть в то время безработный Анатолий Борисович Чубайс. Действительно, они позвали меня с просьбой, предложением о том, чтобы мы вместе, я как менеджер, взялись за организацию компании Ельцина, независимо от официальной организации компании Ельцина, которая уже велась в то время, была с другими людьми и абсолютно в самоубийственном виде. Собственно, мы за это и взялись. Чубайс had succeeded then in uniting the oligarchs for the first time. In an attempt to counter the return of the communists, the union was dubbed the Seven Bankers. Кто-то из представителей крупного бизнеса, я знаю кто, просто не хочу говорить, сказал Ельцину следующее. Сейчас ваш избирательный штаб, у вас 4%, шансов почти никаких. Если вы хотите, чтобы мы участвовали в избирательной кампании, если хотите, чтобы мы предоставили финансовые и организационные ресурсы, назначьте Чубайса, мы ему верим. Yeltsin had no other option. He agreed to meet officially with the business community. From then on, Yeltsin's interests and those of the oligarchs were one and the same. Against all the odds, Yeltsin won the election. His victory was also theirs. Soon they would bring all their influence to bear on the new government. Some were even given state functions. But today, less than 10 years later, all those oligarchs that are not in prison are living in exile. And Russia has a new leader. Putin was little known to the general public, but he would soon change that. He would use the war in Chechnya to consolidate his power. He would take back private companies and television from the oligarchs. And he would change the balance of power. Don't miss part two of The Rise and Fall of the Russian Oligarchs, next Wednesday at 10 on Human Edge. Thank you.